Фу-фу-фу-фу. От кар паркинга до сюда ни одной поклевки. Только за цепь был, за камуши. Здесь покидаю, я здесь видел много лилий под водой. Может где-нибудь прячется какая-нибудь большая. С утра, когда качал эту лодку, какой-то мужик остановился и смотрит. Говорю, good morning, доброе утро. Он говорит, доброе утро. Посмотрел, что у меня есть. Две удочки, все по закону. Все нормально. И уехал. Плюнь, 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 плюнь. Я лишь на дно отпускаю и поднимаю, и что только не делаю. А рыба не хочет плевать. Надо смотреть сзади, чтобы лебедь не напал. А здесь недалеко плыть. Смотрите, каналчик такой короткий, другое озеро. И там написано по закону, типа, если здесь поймал рыбу, нельзя отправить на другое озеро. Так она сама же может отправиться на другое озеро. Каналчик такой прекрасный. Сколько маленькой рыбешки. Видите, как она здесь прыгает? Полный канал маленькие рыбешки. Малек здесь держится. О, как вода, как дождь типа. Сколько малька здесь. Ого. Видите, что творится, ребятушки? О, сколько малька прыгает. Сейчас проплывем другое озеро. Рыбачим. А здесь можно и кинуть, а там видел рыба прыгает. О, ловит этот малюсенький, ловит здесь. Надеюсь, видно, ребята, какая вода прозрачная. Сколько здесь травы, лилий всякие. Она, щука, спрятаться здесь должна где-то. И здесь вот где этот канал идет глубже, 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 глубже. Красотища. Где-то 2 метра глубина. Но вода, я охерею, какая прозрачная. Короче, дно прекрасно видно. Все эти травки, лилии, все видно. А здесь вот глубоко, здесь уже не видно. Сейчас туда переплывем, посмотрим. Перейдем туда, посмотрим, там видно, не видно. Там вообще не глубоко, здесь уже не видно. Но лебедь за мной. Я сюда и он сюда. Зараза. Зараза, он такой, вот опять дно вижу. Где-то 3 метра и поднимается вверх уже. Шлюха должна видеть эти всякие наши червячки. Здесь по туда траве может быть сидит где-нибудь, а? Здесь травище, ё-моё, везде. Мотылёк упал в воду, но траута нету, траут бы его съел. Мотылёк, мотылёк. Тут червя хорошо работает, видно, пипец, только щука не берет что-то. Камышам надо подбрасывать, но камышей вытащить. Опять зацепку. Отцепляемся, ё-моё. О, как прыгнула. Есть, есть, ребята, шлюха есть. Есть, ребята, шлюха. Тянет хорошо. Ха-ха-ха, шлюха есть, ребята! О, как хорошо тянет. Даже лодка крутится. О, как идет она. Хорошая. Ребята, хорошая шлюха. О, лодку как тащит. Я говорю, на этого зеленого должна идти. Все, уже она здесь, ребята. Не знаю, видите, не видите. Видите? Шлюха.
25 сантиметров. Надо сфоткать Олегу, отослать. Шлюху. О, как тащит под лодкой. Ага, иди сюда. Красавчина, красавица, иди сюда. Там не было, здесь камыша хил. Иди сюда, красавица. А, не хочет, иди сюда. А я-то боюсь, шлюхи, я боюсь. Хорошо, я ее зацепил. О, какая шлючина. Рыбалки сезон открыт. А ее как покусали все. Всю ее покусали кто-то. Ребятушки. Сейчас фоткаем Олегу это все. О, наоборот надо. Оп. Чтоб меня снимала. Успокойся, лошара. Успокойся, говорю. Не вижу на солнце. Видно, не видно. Еще раз. На камеру смотрю. Все, ребят, отпускаю я эту шлюху. Все, отпускаю, ребята, шлюху. Плыви. Плыви, говорю. О, пошла. Ой, мелочь мертвая. С нее сорта мелочь. О. Я ее отпустил, ребята. И с нее, блямба, выпала мелочь. Она такую малюсенькую ловит. Прикиньте. На этом зеленом и на речке поймал всегда. Ёк, у меня и шлюху у всех подряд. Я думал, что зацепа, там блямба шлюха клюнула, потом догнала, взяла. Буду кидать туда-сюда, туда-сюда. Чем больше ты кидаешь, тем больше ты поймаешь. На-на-на-на-на. Давай, газуй, Вася. Раз, два. Ребятушки, я почти у Кавана рыбачу. Далеко от Дубдума. А нет, там очень большое озеро, так заплывающее, очень-очень большое озеро. До какой-то деревни можно доплыть. Капрак. Ага, я там глубоко не пойду. Здесь проплывем кружочек. Здесь надо с мотором, но такое большое озеро, я там не поплыву. Это уже не маленький такой проезд. Надреджил Лаукс. Такие слова, что язык сломишь. На меня ругают. Когда так голову делает, он перепреждает, что будет тебе хана скоро. Я тебя же не трогаю. Кушай, Вася. Раков не наблюдается, ребята, раков нету здесь. Вам под водой чистая вода текет. Ребята, вот где вся рыба белая стоит. Я под водой подведу и увижу, сколько здесь рыбы.
mal, pero... Jest, gada. Jest, teraz na piórkę jest. Ha, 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 teraz na piórkę jest. Как глубоко она заела эта красноперка. Красивая, не болеет. Но очень маленькая, отпустим ее. Все, отпускаем. Вторая рыба сегодня. Красноперка. На, ребята, вот мертвая плывет. А вот кукуруза падает вниз, и рыба не берет его. Кукуруза вообще им не интересна. Прикиньте. Вот потрогала, и все. Батарея садится, ребята. Всем спасибо, что смотрели. Thank you for watching. I got one pike. It's okay. Good. Better than nothing. Короче, поймал одну щуку. И то хлеб. Лучше, чем ничего. Погода классная, душа отдыхает. До встречи в другой раз. Может быть, в другом разе побольше повезет.